Он не получил какой-то самый толстый аккумулятор, но это все равно отличный выбор для геймеров с ограниченным бюджетом. А все это благодаря тому, что создатели не ломали голову над тем, где сэкономить, на экране или процессоре. И вот по итогу они сумели сделать все это на высшем уровне. И при этом еще и не задрав ценник. Притом смартфон же получился реально без компромиссов. Если, например, в Poco был такой себе дисплей и не самый свежий процессор, то в Neo вас уже не заставляют выбирать между красной и синей таблеткой. Да, все это потому, что в смартфон поставили отличный AMOLED-экран с частотой 120 Гц, а также еще и чип топовый Dimensity 1200. И может, конечно, это не самый мощный прос в мире, но вот по тестам он мощнее того, что стоит, например, в X3 Pro. Притом здесь также установлен быстрый накопитель UFS 3.1, так что получается, что это практически идеальный смартфон. Даже, кстати, мини-джек на месте. Но если вы настоящий такой фанат Xiaomi, то у компании Poco и есть отличная альтернатива GT Neo, да? Как по цене, точно так же и по характеристикам. Ну, а раз